Понимать друг друга без слов учат студентов НГТУ. В Институте социальных технологий организовали бесплатный тренинг по русскому жестовому языку. В ВУЗе занимаются и глухие, и слышащие студенты. А этот проект поможет им общаться друг с другом. Анастасия Горелова тоже изучила комбинацию жестов и попробовала применить знания на практике. Май, июль, август, сентябрь, ноябрь. Второкурсница София Перевалова учится на социального работника. Планирует работать в молодежной политике, помогать людям с инвалидностью. Практикуется уже сейчас. Среди ее приятелей в ВУЗе есть слабослышащие и глухие. Знание жестового языка девушке необходимо. Взаимодействие очень важно, потому что я как-то раньше не замечала, когда еще в школе училась, что у нас очень много слабослышащих и глухих, а когда уже пришла в ВУЗ, поняла, что очень много возможностей для взаимодействия, какого-то обмена опытом, потому что ребята тоже из разных городов очень много чем занимаются, и было бы интересно пообщаться. София Перевалова – один из авторов этого проекта по обучению русскому жестовому языку. Генератор самой идеи – ее одногруппник Александр Шец, единственный в группе глухой студент. Создать такой обучающий курс как раз и подтолкнули трудности с коммуникацией между студентами. Поняли, что не хватает опыта для понимания друг друга, действительно, слышащие, глухие. То есть мы занимаемся проектами, да, вот очень много у нас. И, соответственно, надо проводить вот такие вот тренинги, да, придумали, чтобы слышащие и глухие поняли мир глухих, да, чтобы вот это было взаимодействие. Есть такая субкультура, да, что ребята, например, глухие, они хотят общаться только с глухими, да, слышащие с слышащими. И вот проект как раз-таки направлен на то, чтобы обеспечить вот эту возможность для взаимодействия именно в неформальной обстановке, вот через тренинг, да, и потом уже это некая мотивация на изучение русского, и потом вот у нас третьим этапом это конкурс на знание русского жестового языка слышащими ребятами. Русский жестовый язык смешанный. Он включает в себя дактиль и жесты. Простые слова показывают с помощью жестов. Например, название организаций «Новосибирские новости». А вот сложные термины и аббревиатуры университета НГТУ дактилируют. Сам проект стартует 21 мая. На бесплатных тренингах студенты познают основы жестового языка. У активистов в планах развивать проект на областном уровне. Уже подали заявку на грант в Росмолодежь. Спасибо, что смотрите канал «Новосибирские новости». Мы рады предложить вам интересное и полезное видео. Если хотите оперативно получать информацию о жизни города, подписывайтесь на наш канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить последние новости.